В этом видео я подробно расскажу, почему VDL — это не просто очередной токен, а целая экосистема с огромным потенциалом для роста и заработка. Привет, друзья! Сегодня у нас на повестке дня компания, которая перевернула представление об экологичных инвестициях и инновациях в мире криптовалют. Вы наверняка уже слышали о Windly Energy, но знаете ли вы, что они создали уникальную криптовалюту VDL, которая соединяет технологию блокчейна с решением глобальных экологических проблем? В этом видео я подробно расскажу, почему VDL — это не просто очередной токен, а целая экосистема с огромным потенциалом для роста и заработка. Вы, наверное, задаетесь вопросом, почему именно VDL? Чем он отличается от других криптовалют?